Всем привет! Сегодня мы модернизируем стандартное сопло для линейки принтеров EasyThread. Получим вот такое вот. Добавим туда радиатор, который нам позволит уменьшить количество ретрактов, а также разберем саму головку и там все щели зальем термоклеем. Это нам даст при ретрактах возможность быстрее плавить наш филамент, который мы доставали. Вот. И это разрешит увеличивать скорость ретракта. Ну что, поехали. У нас есть тут адская щель, от которой мы сегодня попробуем избавиться. Мы попробуем эту щельку залить термоклеем. Я купил такой клей. Посмотрим, не знаю, насколько у нас хорошо с ним получится. До этого я пробовал с китайскими. Какого рода я покупал? Ну, в принципе, как герметик, если честно, вот это вот. И качество, не знаю, насколько хорошее. Я решил взять в Chip и Dip более что-то качественное. Попробуем с ним. Так, у нас есть радиал. И мы сейчас попробуем что-нибудь. Ну, довольно жиже, чем китайский, но хотя, в принципе, наверное, то же самое есть. Судя по консистенции. Да, плюс-минус то же самое. Не знаю, насколько это правильно и будет ли от этого большой смысл. Может быть, у кого-то будут идеи, как это лучше реализовать. Чтобы гарантировать, чтобы не было зазоров. Так, теперь наша цель — ложить и нать засутывать. Окей, прошло полчаса, у нас немножко отсохло. Теперь продолжим с термопарой. Тоже ее термоклеем покроем для термопроводности. Я сдвину немножко термопару ближе к соплу. Отлично. Окей, думаю, можно покрыть термоклеем. Не знаю, если честно, насколько правильно так делать. Так, навскидку все делается. Но вроде вариант рабочий. Так, готово. Оставляем сушиться. Потом покрываем тефлоновой изолентой, надеваем резиновую крышку и будет готово. Итак, мы дождались, когда высохнет полностью. Я немножко обработал еще край, чтобы чистым был. Теперь наш следующий шаг — это обмотать немного тефлоновой
лентой для улучшения изоляции тепла. Не знаю, насколько это опять же эффективно, но я делаю так. Так, и обматываем, чтобы не съезжало, там не скотч. Так вот, что у нас. Сейчас. Так, вот теперь как у нас сопло после доработки выглядит. Но на этом доработка не заканчивается. У нас еще осталось... Мы еще сделаем охлаждение к этому соплу. Следующим этапом мы приделаем к нашему соплу такой радиатор. Диаметр 18 мм, высота 11. Только единственное, мы его немножко доработаем. Я одну секцию убрал дремелем. То есть мы не такой, как есть, будем приделывать, а с 3 секциями. Так, перед этим я еще сейчас сделаю кольцо на сопло из скотча, который потом уберу. Сейчас просто сделаю кольцо для того, чтобы было удобнее мне клеить сам радиатор. Итак, ширина этого скотча 3 мм. Когда радиатор высохнет, я этот скотч уберу вместе с остатками силикона. Просто изнутри промажу тоже. Воздуха лишнего. Вот так вот приблизительно вышло. Когда высохнет, я весь лишний термоклей уберу. Он, в принципе, силиконоподобный и снимается очень легко. Наше сопло, радиатор, точнее, успел высохнуть, приклеился. Вот. Я, как и говорил, убрал скотч, вот, зачистил все от лишнего термоклея. Он силиконоподобный и очень легко снимается. Я все это сделал обычным ножом для бумаги. Вот. Ну что, теперь поставим его. Установил я модернизированное сопло, как видите, стало идеально. Есть маленькая щелька, что не мешает установке. Так что диаметр радиатора 18 мм. То, что нужно. Ладно, сейчас запустим на печать. Еще кое-чего пришлось поправить. Кнопку, которая отвечает за вертикаль, пришлось немножко приподнять. Взял, открутил ее, просверлил новые дырочки чуть выше и заново прикрутил. То есть где-то на пол высоты кнопки. Это за счет того, что у нас сопло стало наше ниже.
давайте посмотрим, что у нас вышло по факту. Так, вот сам шов. Детали напечатаны PG пластиком. В принципе, я пла уже 1000 лет не пользовался, только PG печатаю, поэтому для пла может быть намного проще все. В целом, ну, чисто по шву, на котором ретракты, не знаю, связано ли вот это вот как-то с ретрактами, но это больше просто похоже на переэкструзию какую-то. Это уже другой вопрос, походу. Каких-то проблем с ретрактами не вижу. Оп. Так, давайте другой глянем. Так, где тут шов? Да, вот это шов. Тут еще круче. То есть тут вообще шов не виден. Ретрактов. Вообще клево. Ну, не знаю, результатом я доволен. Настройки у меня были следующие. Температуру я 210 поставил. Вот. Величина длина ретракта у нас 3 мм. Скорость извлечения 62 мм. А вот скорость заправки 15 мм. Скорость заправки низкая, потому что пластика очень много, не успевает расплавиться в такого типа сопле. И мы должны медленно вставлять, чтобы просто пластик успевал плавиться. Вот, он немножко подостывает, не доходит до температуры. Из-за этого принтер просто будет глючить, будет недоэкструзия или просто будет вырубаться из-за того, что токи будут большие давать и БП не хватает потоком. В общем, в целом результатом полученным я очень доволен, потому что ретракты — это вообще больной вопрос для принтеров EasySeries. Это постоянные какие-то сопли. Вот. И без модернизации, если честно, я не смог подобрать параметры, чтобы вот до такого результата дойти. Ладно, давайте еще что-нибудь распечатаем. Распечатал еще такую штуку. Вот. Тут я тоже остался доволен. Здесь на место это вот этот вот шов, где что-то видно. Вот. И то, опять же, я думаю, что это какая-то проблема переэкструзии. Может быть, из-за того, что компенсацию брал, не знаю, тоже надо будет как-то подумать, как это решить. С этой стороны, ну вот свет, кстати, отсвечивает. Еле заметно что-то, полоса есть. Но она на плоскости так вроде не видна. Но так вот отсвечивает. Так, ну и на круглый. Так, треугольник с другой стороны тоже ничего не видно. Так, на круглый. Паутинки есть, но паутинки несущественно, как по мне, это все мелочь. Нелегко убираются. Пальцем смахнул, да и все. Ну, я реально доволен результатом. Ну да, круто. Мне понравилось. Ну, в общем, доработку сопла рекомендую. Итак, что нам требуется для апдейта сопла? Само сопло. Если вы заказали новое, то значит вам понадобится еще к нему тефлоновая трубка, потому что сопло приходит без трубки. На первых этапах понадобится тефлоновая лента. Вот, но вы можете ее, конечно, не использовать, но я использую. И закрепить ленту термоскотч. Потом нам нужен силикон. Я брал радиал, в принципе, он мне больше понравился. И пользовался до этого китайским. Китайский, наверное, менее эластичный и больше комкуется. Вот. Ну и понадобится еще радиатор,
которой придется одну секцию удалить еще. Вот. Все, всем успехов.